Здравствуйте, те, кто на нас смотрит. А кто не смотрит, взгляните, пожалуйста. Мы покажем вам русское народное представление. Музыкальное. Там, на реке, наши ребята. Сейчас мы вас с ними познакомим. Они вам и представят все по порядку. Наташа я. Павел, очень Наташу люблю. Ну, не могу как. Всем хороший, всем пригожий, и во всем я первый. Будь то свадьба без гармошки, без меня вся ферма. Федор я, это мой Тимоха, сопровождающий. Да. Дарья, Наташина мать, баба я добрая. Распеваю звонко песни и плясать умею я. Ни одна походит, свадьба не проходит без меня. Бахая, значит. А где же дед Ерофеич? Нельзя же без деда, по традиции не положено. Здесь я. Куда денусь-то? Вот такие наши ребята. Ребята как ребята. А теперь посмотрите, какими дальше они будут. Вот Наташа, невеста наша. То грустит, то смеется. Так невесте и полагается. Павел, летчиком будет. С самих небес за Наташей спустится. Телегин Федор, он же супостат. Почему супостат? Скоро узнаете. Дарья, Наташина мать. Все мысли о дочке. И так 20 лет. Устать можно. Сваха, посмотрите внимательно. И до чего же бывает внешность обманчива? Тимоха, Федорова тень. Ну-ка, Тимоха, покажись-ка еще раз. А дед как дед. Только с бородой да с усами у него не урядится. То снимет, то наденет. Представление. А это мы. Узнали вы нас? Мы ведущие. Будем объяснять вам, что непонятно, и даже что понятно. Такое уж наше дело. Наш петушок тоже ведущий. Петя, проснись, работать пора. Когда жизнь у нас красива, когда жизнь у нас красива, радостно на душе, как весело на душе, когда крепнет наша сила, когда крепнет наша сила, радостно на душе, как весело на душе, когда зрит рожь густая, когда зрит рожь густая, радостно на душе, как весело на душе, когда ждем мы урожая, когда ждем мы урожая, радостно на душе, как весело на душе. На свадьбу народ идет. Песнями и танцами встретить праздник прекрасный. Свадьбу. Конец делу, венец. Бабоньки, да что ж ты, мы с конца-то начали? А что до свадьбы было? Надо же рассказать. Наташа. Паша. Федя. Пора? Купало начинается. Thank you.
Паша! Паша, где ты? Наташа! Наташенька! Еще многое ждет наших суженых. По порядку расскажем. По порядку. Вот так. Улетел пивун на жаворонок, но не плакать, не печалиться нужно девице-красавице. Улетел он в город каменный, в город мудрый да приветливый. Примет город жаворонушку и обучит своей мудрости. Даст ему он крылья новые, станет жаворонок сельскохозяйственным летчиком. Поля пылять будет. Время злодею объявиться. Посмотри, народ, на Федя, он находка для невест. Ходит новенький в штиблетах, вытирает нос платком. Так. Ох. Мимо ходит, Пашку ждет. Чего? Дождется. Такого дождется. Узнают, побьют.
Ой, ты сваха, говорю тебе опять, как завижу рядом пал, дважды два выходит пять. В этом счете, пересчете, так и быть уж пособлю. Пала с милою расладим, а потом сведем к нулю. Все как надо рассчитаем, и итоги подведем, и ребенушку красотушку от пала уведем. Сваха ты моя дорогая, за мной не останется. Да я ж для Наташи лучшая пара. Ой, хотела меня мать, да за первого отдать. А тот первый, первой да неверной, ох, не отдай меня, мать. Ой, хотела меня мать, да за друга. Третьего отдать. А то третий, словно в поле ветер. Ох, не отдай меня, мать. Ой, хотела меня мать, да за пятого отдать. А то пятой, пьяница проклятая. Ох, не отдай меня, мать! Ой, хотела меня мать, да за сёмого отдать. Этот сёмой, красивой, веселой, ох, не схотел меня взять. Этот сёмой, красивой, веселой, ох, не схотел меня взять. Уж ты, тетя Дарюшка, уж ты, сватья Марюшка, помогите, помогите, удалите горюшка. Пособи, пособи, Дарья, пособи, молодцу. Пособи, пособи, Дарья, пособи, молодцу. Не о том мы латошим, не о том мы положим, как откажет нам Наталья. От стыда себя решим. Тетя Даша, я о ваших трудовых успехах стихи сочинил. Знаменита ферма наша, всюду слух о ней идет. Так и знайте, тетя Даша нас к победе приведет. От любви рехнулся парень, пожалей его кума. А откажет друг Наталья, он совсем сойдет кума. О, здрасте. Не трудись понапрасну, Федор. Ты не трать красных слов, сватья Марьюшка. Помоги, помоги, Дарья, помоги малышу. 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 Распелись, молодушки, не о том сполошились, лебедушки. Разрешите мне, старый да высохший, из далекого времени вышедший, рассказать вам горькую правдушку про невесту да грозного батюшку, про обряды былые венчальные, про старинную свадьбу печальную. Да я нахотела на ты ту спать.
наехали, эх, и наехали, да полонный двор, эй, бояре, наехали. Да сени жанова, эх, и поломели. Ох, и поломели сени новые. Ох, раскололи, ох, и раскололи. Да двери до дубовой, ох, и раскололи. Субтитры сделал DimaTorzok.
нельзя воткнуться, чинильчик ты мой, черенец молодой. А вот я стряхнусь, а вот баракнусь, черенечик ты мой, черенец молодой. Черенецкая пива разымчива была, черенечик ты мой, черенец молодой. Черенецкая пива в пылышку вступила, черенечик ты мой, черенец молодой. А нонче дисциплина не та. Не то, что ранее. Я надену платье белое, буду в нем красавица. Пусть лентяи не подходят, пока не исправятся. Бабушки, тетёбушки, зелёные, колючие, воронежи, девчонушки, весёлые, певучие. Говорят, я боевая, боевая не совсем. Боевая, суши, 10, а по мне страдает 7. Бабушки, тетёбушки, зелёные, колючие, воронежи, я с любимым замерзаю не от сильных холодов, от того я замерзаю, что не слышу жарких слов. Полюбить так полюбить паренька хорошего, а такого нечего, в который дремит вечера. У меня миллионка нет, нету подходящего, не найдется ли у вас такого завалящего? Хочу все равно плясать хочу. Бабушки, сосёнышки, зелёные, колючие, воронежи, девчонушки, весёлые, певучие. Мы воронежские девчата, мы воронежские поём, кто ребят наших полюбит, все равно мы отобьём. А до свадьбы-то далеченько. Ох, далеченько, родимые. Аль механик перепутал часть, аль вы чего напутали? По порядку надо. Представление продолжается! Едут лисы на колесах, по лисе на колесе, завелась в Авине сплетня, эй, слушайте все! 40-40-40-25 погулял с Наташей Павел, погулял и был таков! Погулял с Наташей Павел, Павел Павушку оставил, это Павел против правил это Павел! А оставил Павел Паву, Павлу Павы не видать, 7 налево, 2 направо, 5 и 5, выходит 5! Ах ты, бат, ты шли, солдат, ты видит, Федя возле хаты, ах ты, Федор Телегин, наш батюшка! Федя, Федя, алый цветик, лучше всех на белом свете, это в мире знают все, едут лисы на колесах, по лисе на колесе, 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 по лисе на колесе. Неужто Паша изменил? Точно, Дарюшка, точно. И свидетели есть. Thank you.
далеко далась разлука девицы. Застудила тоска сердце нежное. А еще сильнее застудила его зависть низкая, сплетня подлая. Федька Телегин, не по правилам ты. Что не по правилам? Когда Федька прилип к ней, увивается, интригу плетет. И сваха тоже. Мол, нашел Павел в городе кралю. Забыл ласточку нашу. Граждане пацаны, слушай мои указания. У лучшей девушки на селе, нашей Наташи, горе. Я то ли лихой? От этого супостата Телегина защитим раскрасавицу нашу. Лех, а что такое супостат? Зовут так, значит. Все Наташе расскажу. Дарит мне любимую. Дедусь! Объект наблюдения супостат сильно побелел. Скачет по полю в неизвестном направлении. Уже? Самолет налаживается сесть. Агент Х. Агент Х, Коля Иванов. Не пойду я к Павлу. Что я ему скажу? Это мысли вслух. Наташа! Павел прилетел! Видеть его не могу. Наташенька! Наташа, что расскажу-то? Наташа, ты куда? Наташа, подожди, Наташенька! Здравствуйте. Наташа, где? Шел бы ты, Паша, во свояси. Наташа не твоего поля ягодка. Да вы что, с ума посходили? Тетя Даш! Наташа, посреди речки тонет! Батюшки! От любви и от несчастья некуда податься. Вот поэтому Наташа бросилась купаться. Наташа, держись, я сейчас! Наташу топит! Не жалей жизнь, не прыгай! Сейчас! Ай! Внимание! Канай! Вперед! Федор! Я здесь! Ко мне! Иду! Ужил вроде. Я уйду путем дорогою, не оставлю и следа.
Ведь за любовь страдает. Отдавай Наташку, не раздумывай. Федька для нее лучшая пара. Пашенька, как сюда попал? Сердешный мой. Ну и дела, все перепуталось. Скажите, что это? Свадьба, миленький, готовится. Свадьба пышная и веселая. Да какая там свадьба? Смеетесь, что ли? Не печалься, добрый молодец, ты иди своей дороженькой. Будет время перетерпеться. Будет время образуется. Будет свадьба, будет пиршество. Курка. Чебатурно под двору ходя, гулять еще ходя. Жил я у барина, ты на третье лето. Вышел я у барина, утю за это. Моя утя, вот у утя, мой петух, крокоту. Моя курка, чебатурно под двору ходя, гулять еще ходя. Жил я у барина на четвертое лето. Вышел я у барина, гусу за это. Моя гуся, моя утя, мой петух, моя курка, чебатурка, подвору ходя, жил я у барина на пятое лето. Вышел я у барина, индю за это. Моя индя, шиндя, брюзя, моя гуся, моя утя, мой петух, моя курка, чебатурка, подвору ходя, жил я у барина на шестое лето. Вышел я у барина свинку за это. Моя свинка, вершителька, моя индя, шиня-бриня, моя гуся, пасан-труся, моя утя, пасан-буся, мой петух, крокоту, моя курка. Представление продолжается. Плывет ворона, сидит окунь на суку. А я Наташу уважаю, мою уши каждый день. А я Наташу уважаю, даже крем купила съем. А она клап по море, день и ночь печалится. Надо мной не жалится, куды ж мне пожалится. Thank you.
Идет. Скорей, скорей. Надо Павлу знак дать. Давай, давай, ровнее выкладывай. Майку давай, майку, Валерка. Паша Сядр. Что это? Паша! Сядр! Ой! Паш, по-честному скажи, есть в городе у тебя крали, а? Загвоздка. Держи. Паша! Я сейчас! Дедуль, здравствуй, как дела? Хорошо, хорошо. Мне как... Ой! Вот. Ты что, дед? Дел. Мельки, для дела, извини, пожалуйста. Дед, транспорт отдай! Дед, транспорт отдай! Что за шум? Наташа! Что с ней? Наташа! Пора доброй силе явиться! Дед, транспорт отдай! Не могу, сынок, тороплюсь, миленький, дела же ведь! Дарья, вставай! Дед, это Федька супостат Павла оболгал! Хотел перед тобой выдобриться, так Наташе подкрасться. Так, значит. Вставай. Тетя Даша нас к победе приведет. Ай! Куда тёщенька делась? Рядом бродит. Ой. Тётя Даша, меня путали! Ладно, иди, может, ты ещё человеком станешь.
гора с плеч. Представление продолжается. Ошибка? Тоже наши гости. Держи. Ухажеры пристают, мне проходу не дают. Ерофеич! Праздничек, Ерофеич! Не говори, Кузьмич, Магусь и праздник! А кто у вас, извини за любопытство, женится? Летчик с дояркой, да. Первейшие люди! А то как же, небо с землей обручается, вот! Истинные твои слова, Ерофеич! Мне четвертый говорит, что душа его горит. Тимох, пошли! Хорошенький молоденький разговаривал со мной, разговаривал со мной, девчоночкой молодой, разговаривал со мной, девчоночкой молодой. Я очнулась, я проснулась, при мне нету никого. Я очнулась, я проснулась, при мне нету никого, при мне нету никого, нет любезного моего, при мне нету никого, нет любезного моего. Ох, одни прянички, орешки, да на столике лежат, одни прянички, орешки, да на столике лежат, как кустом виноград, янтаря в нем горят, как кустом виноград, янтаря в нем горят, янтаря в нем горят, о разлуке говорят, янтаря. Горят, а разлуки говорят, как я с этой беды пойду в зелень сады, как я с этой беды пойду в зелень сады, искать небо. Они. Заиграли бои, если я на месте не стою, я сегодня в артистурке о своей любви пою. Пиши, что говоришь ты, герой, я о своей любви спою. Что говоришь ты, ой, я, Тимония, домой?
награда нет. Выкуп. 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 Давай, выкуп. Конечно. Выкуп есть. Столу, гости дорогие. Хозяин нашей музыкальной свадьбы — композитор Константин Ираклиевич Массолитинов. Пусть жизнь наша сложится как радостная песня. Горько, надо ж подсластить. Горько, горько. Я снежнее.
голубки. Прям голубки. Голубки, Ефимович. Истинно, голубки. Живите, умножайтесь. Невеста наш заскучал. Ну, придумай что-нибудь такое эдакое. Ну, давай. Это можно. На самой вершине, вершинушка.
девка напилась, наша пиво добилась. Красна девка напилась, раскалися сырой дуб на четыре грани. Раскалися сырой дуб на четыре грани. А кто девушек целует, того душа в рае. А кто девушек целует, того душа в рае. А кто любит чужих жен, того душа в аде. Вам да любовь.